Від подарунків та розіграшів до теми здоров'я. Комарі надзвичайно цікаві комахи. Вони живуть повсюди, окрім Антарктиди. У всіх комарів різний писк, за ним можна розрізнити, якою вони статі і віку. Марина так захопливо розповідає про комарів. Можливо, в природі за ними приємно спостерігати і цікаво, але коли вони кусають, приємного ти погодишся досить мало. І У багатьох звичайні укуси спричиняють найабиюку алергічну реакцію. Дивімося в сюжеті. Комарі кусають усіх незалежно від віку, статі і навіть групи крові. При укусі комахи вприскують у шкіру речовини, які викликають свербіж або місцеву алергічну реакцію. Здоровий організм, як правило, подібні укуси переносить легко, а набряк минає протягом одного-двох днів. Але так щастить не всім. Вікторія зі своєю дворічною донечкою Олександрою на природу ані ногою, адже кожен похід дівчинки закінчується страшним набряком. За полчаса перебування в лісу на Утром проснулися, дитинка свого не узнала. Ще й зараз у Олександри залишилися набріки навколо очей. Вперше алергія на комарині укуси у дівчинки проявилася рік тому. Та Вікторія не бачить у цьому проблеми: зберігає спокій і слідкує, аби не підвищувалася температура. Я в принципі шерстила інтернет, дзвонила по своїм знайомим, узнавала в принципі. Ну температури рібінка не було. А бы если что было серйозна, я думаю, первую очередь склалась би на температурі. Вікторія не любить ліки і відмовляється застосовувати будь-які препарати, що відлякують комах. Мовляв, репеленти й самі можуть спровокувати алергію, тож покладається на диво. Я все, все ж надію, що вона тепер у то нього этого не буде. Набряки від укусів Вікторія також нічим не обробляє, просто чекає, коли саме мене, а щоб не свербіло, іноді використовує народні методи. Щоб вона не чесала, я беру пальчик, макаю воду і потом в соду. Вот і одразу її трувати цей якби ну знову ж ніколи не на лице. У яких випадках укуси комах можуть загрожувати здоров'ю? Чи можна ігнорувати алергічну реакцію на укус? Та яка перша допомога існує? С нами цей сюжет смотрел фитотерапевт Борис Качко. Доброго Доброе Доброго Доброе uh, Ну, uh, Вода, сода помогает. Да. Щелочь uh, она нейтрализует кислоту и фактически боль исчезает. Точно так же можно, кстати, обычным мылом использовать. Взяли просто мыло, намылили и не смываем, оно... боль исчезает. А, а вот в принципе, ну, отек остается. Это безопасно, суда это безопасно, совершенно спокойно. С детка прожи. можно делать. Да, совершенно спокойно. А, можно. а вот э, э, другая героиня говорит, что вот жду, пока жду, пока с вами пройдет. Это а правильная позиция э или нет? Или нужно э что делать? Нет, все-таки нужно делать, почему? Потому что у ребенка зуд, он будет расчесывать mm -hmm. и фактически очаг будет увеличиваться. А дети до 6 лет у них очень активная вот эксудативная реакция. Тогда кусает комар там? взрослого и ребенка. У взрослого маленькая папулка у ребенка раздула пол руки. Ну вот да. Мы недавно вот. были в деревне. Вот младшие вообще прям такие прям волдыри огромные. Я, это это мне кажется, что изменилась реакция у детей на комаров. Ну, дети немножко стали слабее, конечно. Ага. Им нужно помогать. Тут нужны антиоксиданты, тут нужна зелень. Тут нужны ну, притомленные салатики, они великолепно будут помогать уменьшать вот эту реакцию. А что... притомленные какие салаты? это какие в... салатики? То есть сырые салаты договорите с ребенком, что он переживал салатик в однородную кашу, как это говорит восточная медицина. Угу. Не сможете. Хорошо, он просто в любом случае, чуть притомить теплом, он должен помлеть немножко, он должен мягким стать. После этого ребенок спокойно съест. Когда дома мы не можем уже заниматься лечением укуса, когда стоит обращаться к врачу? Ну, смотрите, если это одиночный укус, если небольшая реакция, то в принципе это домашние условия. Если множественные, если мы повели ребенка в лес и забыли его чем-то обработать, не обязательно синтетика, есть же натуральные средства. Какие? Допустим, та же корица, ее комар не воспринимает этот аромат, комар не воспринимает аромат гвоздики. Угу. То есть можно совершенно спокойно обработать ребенка натуральными средствами, мы пошли в лес. Ребенок подышал свежим воздухом и вернулся, не покормив там комаров. А гвоздика не вызовет аллергическую реакцию? Ну, э, на кожу нет на слизистой, главное, чтобы не попадало. Mm -hmm. вот. Поэтому тут вопрос: в чем? И э, для того, чтобы не было аллергии, вся фитотерапия нужно, не, ну, скажем так, нужно термически обработать. То есть mm -hmm. сделали настой, белки, которые могли вызвать аллергическую реакцию, они свернулись, и аллергии не будет. Если мы говорим о первой помощи, например, нет у нас под рукой специальных средств, что может помочь ребенку и взрослому тоже? Например? Самый простой вариант есть под руками вернее, во рту это слюна. То есть точно так же можно обработать слюной и подождать, чтобы ребенок несколько минут не раздражал. И боль исчезает, он перестает реагировать на эту ситуацию. Потому что пока есть боль, ребенок подсознательно так или иначе будет расчесывать. А в каких ситуациях укусы насекомых могут угрожать здоровью? Так возможно? Аллергия? Ну, возможно, аллергия, то есть, безусловно. Аллергия. То есть насекомых у нас много. Комар это не единственный представитель кровососов в лесу. То есть есть еще оводы, есть еще мухи просто появляются. То есть это все... Любой, любое внедрение фактически в кровеносную систему может чужеродного белка может вызвать аллергию угу. поэтому э, дети ну скажем так условно здоровые их лучше вот в такие вот э, ситуации не ставит то есть если в лес идем то под прикрытием или гуляем э, в поле где комаров меньше потому что все-таки им для того чтобы ну, размножаться нужно чтобы э, девочки кусаются а мальчики сидят в листве и пьют соки и им уже угу. потом встретиться в поле все-таки в траве не так много места. Угу. Для скажите, этого. аллергическую реакцию ребенок может перерасти? или это остается на всю жизнь Он В человеком? принципе остается на всю жизнь, но в случае, если, ну скажем так, мы э, организм ребенка оздоровить, потому что аллергическая реакция это как бы венец того, что ребенок не здоров. У ребенка, как правило, в это время плохой аппетит, плохое пищеварение. Он сам по себе, он часто болеет там простудными явлениями, простудными заболеваниями тем у нее работает эффективно. Он отстает в школе, потому что его организм, ну, скажем так, ну, э, развивается не так, как он должен развиваться. И аллергическая реакция в этом случае это закономерное следствие. А, как угу. правило, дети вот расчесывают укусы комаров ночью. То есть, И, взрослые не, не созна... И взрослые тоже. А что нужно сделать, какую процедуру может перед сном ребенком, чем намазать, чтобы этого не происходило? Ночью? Ну, перед сном нужно обработать, безусловно, то, что мы видим, угу. вот просто мылом. Просто взяли мы, намылили руки и обработали то, что мы видели. И смыли это мыло? Нет, оставили на нем. Все нормально. Вот. Вопрос в чем? Надо освободить помещение тоже от комаров. Почему? Потому что мы обработали то, что видели. А за ночь там несколько комаров, они сидят, прячутся по щелям, они покусают ребенка вновь. И спать ему не дадут. И утром он может расчесать то, что уже получил Я так понимаю, аллергическую реакцию игнорировать нельзя ни в коем случае? Нет, это уже медикаментозно. Не травами. Вы знаете, когда начинают лечить травами аллергию, это неправильно. Все-таки когда э, стоит а... уже обращаться к врачу? К врачу нужно обратиться, если мы видим, что э, комар укусил, и мы с этим комариным укусом не справились, то есть он начинает расти, если это множественные э, ситуации, то нужно обязательно принимать ну, самые простые противоаллергические препараты. Угу. Можно принять даже на свой страх и риск. Почему? Потому что они вреда не, не принесут, а пользу окажут. То есть зуд будет меньше, раздражение будет меньше, температура не поднимется, потому что э, проще, когда это реакция местная, чем когда она развивается системно. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо большое. большое. Нагадаю, у гостя к снеданку был фитотерапевт Борис Качк.